Когда я впервые увидел куму Аню на празднике у друзей, я не мог оторвать от нее глаз. Она была другой, не такой, как все женщины вокруг. Высокая, с длинными темными волосами, которые переливались на свету, словно бархат. Ее глаза, глубокие и загадочные, с легкой игривой искоркой, будто она знала все тайны мира и ждала, кто осмелится их разгадать. Ее улыбка могла растопить ледяной рассудок, а походка — заставить сердце мужчин биться быстрее. Она была свободна, и это была свобода, которую невозможно было не заметить. Я был кумом, и у меня была жена. Мы с женой жили спокойно, привычно, без всплесков страсти, больше как соседи по одной квартире, чем настоящие партнеры. Аня же казалась искрой, способной разжечь в моем сердце огонь, которого я давно не чувствовал. И это чувство оказалось опасным, я еще не понимал, насколько. Мы встретились впервые взглядом в тот вечер, когда гости расселись за столом. Она подошла, улыбнулась, и я почувствовал, как что-то внутри меня дрогнуло. Ее голос был мягким, но уверенным. «Привет, давно тебя не видел». И это было началом. Сначала были случайные встречи на праздниках и семейных событиях. Каждая встреча была как заряд электричества. Остро, непривычно и маняще. Я пытался бороться с собой, напоминать себе, что есть жена, что это неправильно, но что-то в Ане притягивало меня сильнее любого разума. Она была умной, остроумной, умела слушать и говорить именно то, что нужно, чтобы разбудить желание. Однажды, после очередного дня, когда мы остались вдвоем, разговаривая о пустяках, она вдруг сказала: «Знаешь, иногда мне кажется, что мы живем наполовину, скрывая друг от друга, кто мы на самом деле». И в этот момент ее глаза загорелись таким огнем, что я впервые задумался, а не хочу ли я увидеть, что значит жить полностью, без ограничений и правил. Я пытался держаться, но она словно чувствовала каждый мой внутренний протест и мягко обвивала его своей игрой. Мы начали переписку. Сначала невинные сообщения, потом тонкие намеки, потом откровенные признания. Ее слова заставляли меня дрожать и одновременно жутко бояться. Каждый раз, когда я закрывал телефон, в груди оставалась пустота и одновременно желание еще раз открыть ее сообщение, почувствовать ее внимание. Я заметил, что жена стала замечать перемены. Ее взгляды стали более внимательными, вопросы — более настороженными. А я не знал, как остановить себя, как объяснить, что внутри меня что-то изменилось, что рядом с ней я не чувствую того, что чувствую рядом с кумой. Я пытался быть хорошим мужем, но с каждой встречей с Аней мои силы иссякали. И вот настал тот вечер, который перевернул все. Мы с женой пришли к друзьям на ужин, а Аня уже была там. Она подошла ко мне, не спеша, и сказала что-то шутливо о нашей с женой жизни. Я почувствовал, как под кожей разгорается нечто новое, смесь гнева, желания и предчувствия неизбежного. Аня играла с моим вниманием как музыкант с инструментом, мягко натягивая струны, чтобы вызвать резонанс. Тогда я впервые осознал, все, что я считал стабильным и привычным, оказалось хрупким. Моя жизнь, мой брак, все это могло рухнуть из-за одного взгляда, одного слова. И, несмотря на страх, я хотел этого. Хотел почувствовать ее близость, прикосновение, быть втянутым в мир, который она открывала передо мной. Когда вечер закончился, и мы разошлись по домам, я лежал в кровати, и мысли о куме не отпускали. Каждое ее слово, каждое движение в памяти повторялось, вызывая дрожь по спине. Я понимал, если так пойдет дальше, я не смогу оставаться прежним. Что-то в моем сердце уже навсегда изменилось. И именно в эту ночь я получил ее сообщение: «Я знаю, что ты боишься, но, может быть, пора перестать бояться и попробовать почувствовать настоящую жизнь». Я посмотрел на экран, и холодок страха и предвкушения пробежал по всему телу. Все, что было привычным, уходило в прошлое. Передо мной открывался путь, полный риска, страсти, возможно, разрушения. Но одно я знал точно: я не мог больше оставаться равнодушным. На следующий день после того сообщения я не мог сосредоточиться ни на работе, ни на разговоре с женой. Мы сидели за завтраком, она болтала о своих делах, о планах на выходные, а я смотрел в пустоту и думал о куме. Каждое ее слово казалось теперь шумом,
не имеющим значения. В голове вертелась только Аня, ее взгляд, ее улыбка, ее голос. Вечером я встретился с ней, как мы договаривались через переписку. Мы выбрали маленькое кафе в тихом районе, куда редко кто заглядывал. Она уже ждала, сидя за столиком у окна. Ее темные волосы были распущены, слегка волнились на плечах, а глаза сияли, как будто она знала, что я приду и что все изменится. «Привет», — сказала она, и в ее голосе было что-то большее, чем приветствие. Что-то, что обжигало сердце. «Привет», — пробормотал я, едва сдерживая дрожь. Мы сели напротив друг друга. Она заказала кофе, а я почти не видел того, что на столе. Мое внимание полностью было на ней. Аня говорила легко, смешно, но в ее словах проскальзывал подтекст, который я понимал. Каждый ее взгляд, каждое движение руки, каждый жест — это был вызов, соблазн, приглашение. «Ты знаешь», — начала она тихо, — «я давно чувствую, что мы с тобой не такие, как все. Что между нами есть что-то, чего нельзя просто игнорировать». Я почувствовал, как внутри что-то щелкнуло. Каждое ее слово рвалось к моему сердцу, каждое предложение заставляло задумываться, как далеко я готов зайти. Я не знаю, что сказать», — выдавил я. «Есть жена, есть семья. А есть ты», — прервала она мягко, — «и твои настоящие чувства. Не пытайся быть хорошим для всех. Попробуй быть честным с самим собой». И в этот момент я понял, что эта встреча поворотная. Аня вытаскивала меня из привычного мира, мира обязанностей, правил, чужих ожиданий, и показывала другую жизнь, страстную, свободную, опасную, но настоящую. После кафе мы гуляли по пустым улицам, разговаривая о всяких мелочах, но в каждом разговоре была скрытая игра. Она ловко читала мои реакции, предугадывала мои слова, и я понимал, что мой мозг уже не в состоянии сопротивляться. Я был полностью в ее власти, и мне это нравилось. Прошло несколько недель. Наши встречи стали регулярными, тайными. Каждая из них была маленьким приключением, маленьким бунтом против привычной жизни. Иногда я возвращался домой, и жена спрашивала, где я был. Я придумывал оправдания, а внутри меня разгоралась вина и одновременно острое чувство свободы, которое давало кум. Я начал замечать, как Аня постепенно входит в мою жизнь все глубже. Она знала о моих привычках, любимых местах, слабостях и умело использовала это. Иногда я ловил себя на мысли, что мне нравится, как она делает меня зависимым. Ее легкий флирт, ее прикосновения, намеки — все это стало нормой, от которой невозможно отказаться. И вот наступил день, когда она впервые предложила встретиться у нее дома. Я почувствовал смесь страха и восторга. Это было новое, неизвестное, но страшно манящее. Я знал, что после этого шаг назад уже не будет. Мы сидели на диване, и атмосфера была напряженной, как перед бурей. Она медленно наклонилась ко мне, ее глаза горели желанием, а голос был мягким и уверенным одновременно. «Я хочу быть с тобой, не прятаться, не бояться, не придумывать оправданий. Ты тоже этого хочешь?» Я понял, что хочу. Больше всего на свете. Я больше не мог скрывать свои чувства, и мысль о жене, о семье, о привычном мире постепенно уходила на второй план. В тот момент я впервые осознал, что кум — это не просто женщина, это стихия, в которую я влюбился полностью и без остатка. Именно тогда, на ее диване, все решилось. Я позволил себе быть собой, позволил себе чувствовать, позволил себе впервые за долгое время быть честным с самим собой. И я не подозревал, что это только начало. Начало истории, которая перевернет всю мою жизнь, которая заставит меня выбирать, бороться, страдать и наслаждаться одновременно. Начало того, что невозможно будет остановить. С каждым днем наши встречи с Аней становились все более смелыми и открытыми. Мы уже не прятались в кафе или на пустых улицах, теперь мы находили уединение в ее квартире, в тихих уголках города, где никто не мог нас увидеть. Каждый раз, когда я переступал порог ее дома, я ощущал, как напряжение и обыденность моей жизни с женой тают, оставляя только пульсирующие желания. Аня была мастером соблазна, но не грубого, а умного, тонкого,
психологического. Она знала, что нужно сказать, чтобы возбудить интерес, но при этом держать контроль над ситуацией. Она могла просто подойти, коснуться плеча и улыбнуться так, что внутри меня разгоралась буря, а слова пропадали. Иногда мы просто сидели рядом, держа друг друга за руки, и этого было достаточно, чтобы весь мир вокруг перестал существовать. Однако привычная жизнь не хотела отпускать меня так легко. Жена заметила, что что-то изменилось. Она стала подозрительной, задавала вопросы, смотрела на меня иначе, более внимательно, и это начало давить. Я чувствовал, как нарастает внутренний конфликт. С одной стороны, я хочу быть с Аней, с другой, не хочу разрушить семью сразу, пока не уверен, что могу начать новую жизнь. Однажды я вернулся домой поздно вечером. Жена ждала меня, сидя на кухне, с чашкой чая в руках. Она выглядела усталой, но настороженной. «Ты где был?» — спросила она тихо, почти беззвучно, но с явной подозрительностью. Я почувствовал, как мое сердце замерло. Я придумал оправдания, деловые встречи, которые якобы задержали меня. Она кивнула, не настаивая, но я видел, как ее глаза проникают в меня, пытаясь понять, что я скрываю. И в этот момент я понял, что не могу оставаться в тени. Аня и ее мир уже стали частью меня, и чем дольше я буду притворяться, тем сильнее будет боль. Через несколько дней мы с Аней встретились снова. Она знала, что мой внутренний конфликт достигает пика, и ее глаза блестели хитро и игриво. «Ты боишься», — сказала она. «Но бояться уже поздно». Начал я, но она прервала меня легким прикосновением к губам. «Не нужно слов. Действуй». В этот момент я впервые полностью доверился ей. Мы провели вместе ночь, наполненную эмоциями, которых я не испытывал давно. Это была не только страсть, но и ощущение свободы, нового мира, который Аня открывала для меня с каждым днем. Но чем сильнее становились наши отношения, тем ближе мы подходили к краю. Я понимал, что рано или поздно моя жена заметит изменения, и тогда придется делать выбор. И этот выбор не будет легким. Через несколько недель после той ночи произошел первый серьезный конфликт. Жена поймала меня на странных сообщениях от Ани. Ее глаза наполнились болью, а голос дрожал. «Кто такая Аня? Что это за переписка?» Я ощутил острый укол в груди. Я пытался объяснить, что это просто дружба, что это ничего не значит, но ложь была слишком прозрачной. Она ушла в спальню, оставив меня одного с пустотой и страхом. В тот момент я понял, я не могу больше откладывать решение. Аня звонила мне сразу после этого инцидента. Я слышал ее голос и понимал, что она чувствует то же, что и я, что между нами что-то сильнее всех правил и обязательств. «Ты готов?» — спросила она тихо. «Готов сделать шаг, который изменит все?» Я закрыл глаза и осознал, да, готов. Несмотря на страх, несмотря на последствия. Все, что я чувствовал к ней, было сильнее всего остального. И я понял, что путь назад теперь невозможен. Именно тогда я впервые осознал, что любовь с кумой — это не просто интрижка, не просто тайный роман. Это сила, которая ломает старые привычки, старые обязательства и заставляет принимать решения, которые меняют жизнь навсегда. Мы договорились встретиться в тот день вечером, и я чувствовал одновременно волнение и тревогу. Я понимал, после этой встречи жизнь разделится на «да» и «после». И я был готов к тому, что будет дальше. Вечером, когда я пришел к Ане, я уже не мог думать о чем-то кроме нее. Ее квартира была тихой, уютной, с приглушенным светом, который делал ее еще более загадочной и манящей. Она встретила меня улыбкой, но в ее взгляде пряталась игра, которую она готовила давно. «Ты знаешь», — сказала она, — «мы больше не можем жить тайно. Все должно быть открыто. Правда или полное забвение». Я ощутил холодок страха и одновременно необъяснимую радость. Это предложение было вызовом, и я понял, я готов его принять. Мы были не просто влюблены, мы были созданы друг для друга, несмотря на запреты и нормы. Ночь, проведенная вместе, стала переломной. Каждый жест, каждое слово, каждый взгляд —
Все было на пределе, все было наполнено эмоцией, которую я никогда не испытывал раньше. Аня заставляла меня чувствовать живым, ощущать себя мужчиной полностью, без оглядки на старые рамки и условности. На следующее утро я вернулся домой и увидел жену. Ее глаза были полны подозрений, а губы сжаты в тонкую линию. Я чувствовал, что тайна больше не может быть скрыта, и настал момент, когда слова станут необходимостью. Начал я, но она прервала меня жестом руки. «Не говори. Я вижу все сама». Я замер. Боль и вина смешались с необъяснимой легкостью. Я понимал, что в этот момент мой мир окончательно изменился. Я не мог оставаться прежним, я не мог вернуться к старой жизни. Аня же в это время стала моим убежищем. Она была той силой, которая поддерживала, которая уверяла, что я поступаю правильно, следуя своему сердцу. Она становилась частью моей жизни все больше, ее энергия проникала в каждую клетку моего существа. Мы начали встречаться открыто, но осторожно. Друзья и родственники постепенно замечали изменения, но пока никто не подозревал всех деталей. Аня умела быть хитрой, умела скрывать наши шаги, оставляя только ощущение, что что-то изменилось, что наша жизнь стала ярче и насыщеннее. Жена, видя, что я отдаляюсь, пыталась вернуть меня. Ее попытки были отчаянными, иногда болезненными. Но чем сильнее она пыталась удержать меня, тем сильнее я ощущал, что моя жизнь теперь с Аней. В ее присутствии я понимал, что настоящая страсть, настоящая любовь — это именно то, что она давала мне каждый день. В один из вечеров, когда мы с Аней были вместе, она тихо сказала: «Ты готов к тому, что это будет непросто? Что за нами будут следить, обсуждать, осуждать?» «Я готов», — ответил я без колебаний. «С тобой». И я впервые понял, что это не просто роман, не просто интрижка. Это новый этап жизни, где нет правил, кроме тех, что создаем мы сами. Где любовь и страсть сильнее всего, что было раньше. Мы строили наши встречи, наши разговоры, наши маленькие ритуалы. Каждая минута с ней была драгоценной. Аня делала все так, чтобы я чувствовал себя важным, желанным, живым. Я стал зависимым от нее, но это была сладкая зависимость, от которой невозможно было отказаться. Но на горизонте уже маячили новые испытания. Жена не собиралась сдаваться так просто. Она начала действовать решительно, искать способы вернуть меня, влиять на мою жизнь. И я понимал, что впереди еще больше конфликтов, драмы и боли. И именно это напряжение делало все, что происходило с Аней, еще более острым, настоящим и непредсказуемым. Мы играли с огнем, и каждый день приближал момент, когда придется выбирать окончательно, без компромиссов, без оправданий. Страсть между нами с Аней достигла своего пика. Каждая встреча была как вспышка света в темноте моей прежней жизни. Мы уже не скрывались, но все равно ощущали, что ходим по краю, балансируя между запретом и наслаждением. Ее прикосновения, ее слова, ее смех — все это стало частью меня, частью моей новой реальности. Жена, конечно, не могла оставаться в стороне. Она пыталась удержать меня, вмешиваясь в мои дела, задавая вопросы, следя за моими шагами. Каждый раз, когда я слышал ее голос или видел взгляд, сердце сжималось от напряжения и чувства вины. Но одновременно внутри меня росло осознание: я никогда больше не смогу быть с ней так, как прежде. Мое сердце уже принадлежало другой. Аня, в свою очередь, была рядом, поддерживая, окрыляя и одновременно направляя. Она знала, как вести меня, как мягко, но уверенно показать, что выбор сделан, и обратного пути нет. «Ты знаешь, что будет непросто», — сказала она однажды вечером, когда мы сидели на диване. «Но если мы вместе, нам все по плечу». «Я знаю», — ответил я, сжимая ее руку. «И мне больше ничего не нужно». В тот момент я понял, что готов к окончательному шагу. Я больше не хочу жить в страхе, в тайнах, в постоянных сомнениях. Я хочу быть с ней, полностью и без остатка, несмотря ни на что. Мы начали планировать наше будущее. Это был новый мир, который строился на доверии, страсти и любви. Мы мечтали о том,
чтобы быть вместе, не прячась, не оглядываясь назад. Аня показывала мне, что жизнь может быть яркой, наполненной эмоциями, которые невозможно игнорировать. Но для этого нужно было закрыть старую главу. Я собрался с духом и решил поговорить с женой. Это был один из самых трудных разговоров в моей жизни. Я объяснил ей, что не могу больше продолжать наши отношения, что мое сердце выбрало другой путь. Она плакала, кричала, пыталась убедить меня остаться, но я уже знал, выбор сделан, и он необратим. После этого разговора я почувствовал странное облегчение. Боль была, но вместе с ней пришло чувство свободы. Я больше не жил в двух мирах, больше не прятался от самой себя. Все, что я чувствовал к Ане, стало моим ориентиром, моей новой реальностью. Аня встретила меня с улыбкой, когда я пришел к ней вечером. В ее глазах было понимание и радость, и я понял, это не конец, а начало нашей совместной жизни. Мы были вместе, несмотря на все трудности и осуждения, и это ощущение было невероятно сильным. Мы держались друг за друга, смеялись, обнимались, планировали каждый день. Все, что раньше казалось невозможным или запретным, теперь стало нашей правдой. Мы жили настоящей любовью, полной страсти, риска и искренности. И тогда я осознал, кум — это не просто соблазн, не просто интрига. Кума — это сила, которая способна изменить судьбу, которая заставляет сердце биться чаще, которая учит чувствовать жизнь полностью. И я был благодарен судьбе, что эта встреча произошла, что я осмелился выбрать любовь, несмотря на все. Это была история, которая началась с взгляда, продолжилась тайными встречами и завершилась выбором, который перевернул мою жизнь. Любовь с кумой, опасная, но настоящая, и теперь она была моей. Прошло несколько месяцев с того момента, как я окончательно выбрал Аню. Жизнь кардинально изменилась. Мы больше не прятались, больше не жили в страхе и тайнах. Каждый день был наполнен эмоциями, о которых раньше я даже не мечтал. Страсть, смех, разговоры до поздней ночи — все это стало моей новой реальностью. Жена приняла решение уйти из моей жизни. Было тяжело, больно, но мы оба понимали, дальше оставаться вместе невозможно. Я не испытывал к ней прежней страсти, кум же стала тем человеком, который оживил мое сердце. Мы попрощались с уважением, но без оглядки назад. Аня и я начали строить жизнь заново. Маленькие ритуалы, прогулки, разговоры, совместные планы — все это делало нас сильнее. Она стала не просто кумой, а партнером, другом, той самой женщиной, с которой я хочу прожить остаток жизни. Ее ум, обаяние, чувство юмора и бесстрашие сделали ее незаменимой. Каждый раз, когда мы смотрели друг на друга, я видел в ее глазах отражение того, что мы пережили: риск, страсть, любовь и принятие. Мы знали цену каждого момента, и это делало нас ближе друг к другу. Я больше не боялся выбора. Я знал, что жизнь слишком коротка, чтобы жить половинчатой, прятаться и подавлять свои чувства. Аня показала мне, что настоящая любовь — это не комфорт, не привычка, а смелость быть собой, смелость следовать сердцу, несмотря ни на что. И вот мы сидим вместе в теплый вечер, держа друг друга за руки, и я понимаю, все испытания, все страхи и сомнения были необходимы, чтобы прийти к этому моменту. Моя жизнь с кумой стала полнее, ярче, настоящей. И я знаю точно, я никогда не отпущу эту любовь. Это история о том, как кум смогла увести меня у жены, но не просто ради интриги, а чтобы открыть мне глаза на настоящие чувства, настоящую жизнь. Любовь бывает опасной, страстной и полной риска, но именно она способна изменить человека навсегда. И для нас с Аней она стала началом новой, настоящей и невероятной истории.